Приветствуем вас на канале Zip Magazine Bell. Сегодня к нам приехал вот такой вот аппарат. Ну, он уже приехал на разборку, чтобы вы понимали, значит, в каком состоянии иногда люди пользуются техникой. А там, ну, вообще выглядит надежно. Выглядит надежно. Красотень, да? Даже не знаю, что тут живо в этой машинке. Разъемы сняты все. Ну, будем разбирать в следующем видео.